собрали водоразборный узел весь на объекте. Соответственно, у нас стоит аквасторож и его задвижки, фильтрат тонкой очистки, коллекторная группа. Здесь также в квартире присутствует гигиенический душ, и, соответственно, вот стоят два обратных клапана и компенсатор гидроудара для гибкой подводки. И плюс еще проточный водонагреватель. Примерно вот в таком исполнении мы и делаем сантехнику. По крайней мере, стараемся делать.